бегать по женщинам. Почему? Да потому что он не получает удовольствия. Он не получает. Для того, чтобы он получил удовольствие, ему будет нужно с мужчиной. Ну, то бишь, пережить гомосексуальный опыт. А так как это подавляется, вытесняется и ни в коей мере не принимается на уровне сознания, то подсознание начинает искать этот некий образ женщинами. Это был самый неприятный эпизод в его жизни. Даже в собственных мемуарах Казанова хитрит: и думать о любви к мужчине не смел. Они с другом просто грелись в одной постели. Ночь на коленях и страшное наказание розгами. Это была не боль, это был невыносимый стыд. Из семинария его вышвырнули, как собаку. Вот оно, начало большого пути. Отныне не Бог. Женщины станут единственным его божеством. Если бы он был истинно гомосексуален, то это бы существенным образом не, не, не сказалось на его сексуальном давай. Ми чекаємо на Людмилу і нарешті вона під'їжджає. Може психолог нам щось прояснить. До кінця першого дня спостереження питань накопичилося стільки, що ними хоч гадь гати. Хто б міг подумати, коли до нас звернулася, схоже на дитя Олена, що це буде настільки. Тепер ми розуміємо, чому Антон інколи не ночує вдома. Вечорами герой у плавках і без не встигає виконати свою роботу. От і доводиться віджиматися над системниками вночі. Така собі платня за славу у визначеному колі прихильниць. А в нас там, до речі, залишилася про всяк випадок прихована камера. Мая спрашива, що там що там Антон, що там тоха, кадерна шо то шо в рідому шовнасома брал, там і що ж там трубу заліла. Скажи, давай так, а честно, скажи, что у тебя на самом деле стоит такая? Телочка забила или что? Да, помнишь Ольгу? Оль? Какую да. Ольку? Да. Да. да, ну, не верю. Не помнишь, не знаю. ты а что ли? так да. Это давно было, ты не знаю, Она тут нарисовалась. А говорит, ребенок у нее. От тебя? Не тебя же. Да. Ну, ну слава да. Богу. Ну, так... Заявляешь, бабло я должен. А зачем я бабло? был? У там шубахой, там там с богатыми куролесят. Так понятия не имею, так я у нее стриптиз отрабатывают. Кем боминов? конечно. <с> стриптизер? Стриптизер? Да, ты на стриптизер да, тебя поздравляю спасибо Смотрите, там шашетон и с трусиками, да. все как есть, да, так прикольно. Да, да, очень. Слушай, приятно. можно от меня отдавать ну, мне это ж, не каждый день. А классно тебе так смеяться. Да, она сказала, что деньги не отдам, так она заяву накатает. Вообще, пи***. Mm, да. Mm, понятно. Да, такие вот дела. Слушай, я завтра сможешь прикрыть? Да давай, куда я еду сразу. Ну пошли. Пойдем. Давай. Давай. Вот и в атаку. Черт, Спокойно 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 спокойно, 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 не обижайте Арамиса, все нормально. Где Марта? Ее нет. Вы, вы снимаете? Снимаете? Я смотрела, в кухне ее нет. Как нет? Вот так, я что тебе говорила. Где Марта? Марта? Вот. Арамиси, где Марта? Нету, вот ее вещи. Так, подожди, не надо никуда звонить. О, вот за о за знаешь, вещички, прийдет? Прийдет. Вы что тут делали?

Ну чего вы на него кричите? Он, может, правда не знал. А вы, в знали, что Марта удружена, что она ей человек? Больше не знаю. Неужели? вы что, с передача какой-то Да, мы занимаемся расследованием измен. А, Дело в том, что вот этот я... молодой человек, в этой очаровательной кепочке, это я муж знал. Марты. Я не знал. Кто не знал? Кто не знал? Потому что он не знал, ну, в самом деле. Я не знал. В самом деле. Ну, я верю человеку в розовом полотенце, просто верю. Так, Сергей, я думаю, что криком здесь не поможешь. Вам нужно поговорить с Мартой и все обсудить. Боже, как ты могла? Who is, who is on duty today? Нет, дела, не дело не лезь в мою я потом все объясню. Боже, я, я не могу. Свет, Стол, это Свет. Я не могу. Спокойно, спокойно, Донни Депп, спокойно. Прости спокойно. меня, пожалуйста. Прости, прости тебя, я, я, тебя я да? Я не знаю, что произошло, прости меня, я, я очень сильно Берутся. тебя люблю. Руки я убери. Это без... прости? Сережа, я не хнык. Такое проси. прощается. Я очень сильно тебя люблю. Я не стараюсь, жду и ужин готовлю. Сережа, я не звони мне, куда? Готовлю, да Сережа, я не проси. Меня, Бабушки звонят. Звони, пожалуйста. Все мои мечты, все, все готов под хвост. Как так можно? Я очень сильно тебя люблю. Я, я не знаю, что произошло. Объяснишь дома. Давай, давай, дома поговорим. Она была моим идеалом, понимаешь? Я ей доверяла. Я понимаю, Свет, но никто не идеальный. Я опозорилась, понимаешь, перед Сережей. Я сейчас думаю не о себе, думаю о ней. Ты в жизни когда-то ошибалась, скажи? Ошибалась, ну не так. Так каждый... Каждый может ошибиться. А если вдруг с тобой в жизни такое случится? Ты не думала Самое об этом? Такое точно не случится. А Я если говорю, бы случилось? Тебе было бы приятно, если бы твоя родная сестра, самый близкий родной человек тебе от, от тебя отвернулся. Если Я еще ты ничего ты не понимаю. Она сейчас больше всех ей, понимаешь? Ты должна с ней поговорить. Она тебе все объяснит. Я не хочу с видеться. Я не хочу с ней это. видеться. Иди у быстро, быстро домой. И там поговорим. Какой ужас, а? Давай. Привет. Как-то не по-хозяйски. Ты нам хоть кофе предложил, у нас ребята, он все уставшие спать хотят, правда? Откуда у меня кофе? Да ладно, вот, у тебя кто-то звонит. Бабушка, наверное, звонит тебе. А да, нет. Хочет уточнить, покушал ты на ночь или нет. А ты тут, значит, язык подтягиваешь, да? Да. Как у тебя? Хуй звоните туда? Хорошо было. Отлично. Молодец. Да. Только, только если вы это все вырежете, иначе я попрошу просто, чтобы вас, вашу передачу вообще вас всех тут, скажем так, mm -hmm. не спросили. А что сосочки-то торчат? Нервничаешь? Гормон. Знал, да, что жена-то она? Mm -hmm. Нет. Не знал? Нет. Mm -hmm. А что глаза прячешь? Емели. Mm -hmm. mm -hmm. Ну, вы скоро пойдете, она уже догонять mm -hmm. Ну, раз у вас больше ничего нет, У нас нічого. Ми підйдемо. Тортики немає чая ні. Ми підійдемо. Так, ну що, друзі, на вихід. На вихід. Ви знаєте, часом ми готові звинувачувати у всіх смертельних гріхах цілий світ. Проте ніяк не можемо повірити в те, що на помилки здатні і наші, близькі люди. Ми будемо захищати і виправдовувати їх до останнього. Але чим більше наша любов і повага до них, тим більше наше потім розчарування, коли ми дізнаємося, що вони вже не такі ідеальні, як ми собі уявляли. Тож, перш ніж наважитись на необдуманий крок, подумайте про тих, хто на вас рівняється і бере з вас приклад. Щасти. Ма на ній за легендами гадюка вкусила віщого Олега. Тут його і поховали. Місце, де освічувала, вкусила чи хто його там вкусив, незабаром стане історією, оскільки воно заважає будівництво котеджів, а котеджі, це, як відомо, перемагають історію на благо цивілізації.